previously on the journey. Come on, Alex! Go on, Alex, take him on. Oh, what was that? Stay on your feet, Alex! Terrible! If you're serious about going pro, you're going to have to make football your life. 4 years in the academy and it all comes down to an exit trial. There isn't a team in the league that isn't falling over themselves to sign you after you nailed it. Just don't get too dazzled. Yeah, wait, Dad. Bye, son. 2-1, do not go. Obviously, I should be starting. Yeah, man. If we want to lose. Harry, how does it feel to have signed? It's a special day for me. Another striker. We think it's time you went now on loan. That you, Williams? Well, I haven't seen you since you bombed out the Premier League. Oi, Dino. Found this sorry excuse for a footballer loitering out in our hallways. Alexander, welcome. Sometimes you just need to learn how to let things go. Hey, big star, Gareth Walker. You two got all buddy-buddy down in the Championship, did ya? There he is! Only 17 and already achieved what most players never will. Cup final next week. I'm ready! Come on! Tell you what, next time I see you, we'll be out there. Dad, what are you doing here? Just want to show me face. You look good, son. Strong. Mum has my new number. Exactly how I plan to spend the last day of my holiday. Mate, couldn't come all the way to Rio and not experience some real life. This is what it is. Streets like this, that's where Pelé learned to play. Ronaldinho, Roberto Carlos, Neymar. Yeah, here we go. It's the same all over the world, mate. Different streets, same dreams. Steady Eddie, nothing rattles you, does it? Roberto Carlos, legend. Well, maybe I'll play for Real one day. Oh, yeah, right. And you'll never take a free kick like him either. Alexander, vem jogar com a gente. Premier League. What's he saying? Is there anyone who doesn't know who you are? Danny Williams, big championship star. Renan. All right. Hey. You gonna need your play? Not on my team. And he's on my team. All right, fair enough. Time for the Williams to take you kids to school. Yeah. I'm going fast. Yeah, you can go.
Thank you very much, sir. Well played. Thank you. Good effort. Good game, mate. Thank you. Nice. Well, thank you very much. Thank you. Nice. Thank you. Cheers. Thank you. Thank you. Good game. Cheers. Thank you. Outclassed him, mate. That Hernan kid had some mad skills, though. Yeah, but could he do it on a cold, rainy night in Stoke? Come on. Better be getting back to the hotel. Early fly home tomorrow. Oh, yeah. Wouldn't want to be late for first day of pre-season, would we? Can't wait to get back into it. You always were a glutton for punishment. Don't show up to my show if you got no energy. All right, listen up. You've all had your month on the beach. Now it's time to get back to work. We got this tour of the US coming up against some top quality opposition in the International Club Cup. So I don't want to see anyone phoning it in out there today. Gaffer's made it clear to me that no one's guaranteed a place on this team. It's a new season. So if you want to play, you need to perform every time you step onto that pitch, starting right now. If we're going to challenge for the title, rather than just settling for a place in Europe, we need to hit peak fitness levels for the start of the new season. Understand? Hunter, a word. Here you were off sunning yourself in Rio over the summer. Hope you took my advice, kept sharp, not too many trips to the buffet, or we're going to have to remind you how to play this game. I'm feeling good, boss. Raring to go. That's what I like to hear, Hunter.
Here we go, lads. Back at the grindstone. Let's show the gaffer why he pays you. It was a guy. Sorry, lads. You finish. Right, you finish. Let's keep them in there, boys! Finish! Hey! Hey! Oh, it's a chance!
right, guys, move, move, move! Turn out, turn out! Next time. Turn your body. All the way. Next time. It was well done, unlucky, man. Fancy one. Have a shot, man. Go on. Come, come, come. Oh! Oh, God, lads, thinking, don't be overdoing it. It's not ball watch, guys. It's not ball watch. Pick up a man. Come to ball. Come on, come on. Let's keep them in there, boys! Come on! Oh, oh, yeah. Keep them in there! That's all for today, lads. Get some rest tonight. Suddenly, Martinique feels like a very, very long time ago. I really missed your positivity, Lily. You just don't realize what you have until it's gone, n'est-ce pas? So, where are we going for lunch? Oh, I'm gonna have to get out of this place. Ah, yes, Philippe.
Media day for the Premier League's new darling, see? See? Toto, look, it's Alex Hunter. Please, Mr. Hunter, please. Can I have your autograph? Oi, leave it out, right? Just don't let it go to your head, Alex. This team is not about you. It's about us. It's about me. You alright, mate? You're gonna be fine. It's just like a post-match interview, except you'll be sitting down and not sweating. Well, you'll be sitting down anyway. Hey, Michael. Is it true that the club's offered Alex a new contract? It's priority number one now, Jim. Might even have a few surprises for him if we're lucky. Oh, good. Just as long as Alex isn't worried. All that matters to him now is a new season. It's not just about the new season, Jim. It's got to be the deal that sets him up for life. You know, I wish Harold had had someone like you. I really do. You'll be fine, love. Just be yourself. Well, that's easy for you to say. It's real Ferdinand. And you're Alex Hunter. Alex. Hey. Thanks for coming out, man. Mate, nice to meet you. No problem. Look, I'm sorry to be a bit of a fanboy, but I used to watch you growing up as a kid. You, Giggsy, Ronaldo. I never imagined being here with you in front of the cameras. You trying to make me feel old? Nah. Let's get you set up, man. Come on. I'm Alex Hunter. This is Once to Watch. We go back 12 months ago without a professional contract. Then you have to go through an exit trial and find a club. Now you're an FA Cup winner. What made it happen, Alex? A lot of it comes down to hard work, but also having the faith of the manager, especially as a young player. That really gives you the confidence to go out there and express yourself, you know? That's the truth. It kind of helps when you got the game in your blood. I mean, Jim Hunter, obviously a club legend,
What a player. But Harold Hunter, your father, decent player too, eh? I heard that he came in after the FA Cup final. Is that true? First time I'd seen him since he left, moved to the States 8 years ago. Have you seen much of him since? To be honest, he's just not a part of my life. My mom, my granddad, they're my family. To be honest, I really rather not be talking about Harold. But another big part of you coming up was your old boyhood mate, Gareth. Gareth Walker. A great rivalry there between the two of you now. Tell me if this is a load of rubbish, but I heard things got a little bit scrappy between you two towards the end. Is that right? Yeah, there's a lot of history there. We used to play football in the street together when we were kids, joined our first youth club together, signed for the same professional team. But it's hard. Everything changed. We were 17, just left home. Suddenly your whole life gets turned upside down and you all work out pretty quickly who you can trust and who you can't. In the end, I guess everyone reacts to pressure differently. Look, I think Gaz and I put a lot of stuff behind us after the FA Cup final. Maybe we both grew up a bit. But don't get me wrong, there's still a healthy rivalry there. Even when we were kids, we used to try and constantly outscore each other. Listen, so who would usually win then? The main thing is, our rivalry always came second. We always put the team first. If we played together again, I'm sure it'd be the same. So, Alex Hunter, thanks for coming, man, and talking to us today. Good luck on a new season. Cheers. And cut. We're cutting. So that's it, man. We're done. Well, good job, mate. Where'd you get your questions from? And that was intense. Listen, we're just getting to the real stuff. That's what you want. But you did good, man. It was nice. All right? Well, good luck in the new season, man. All right, mate. Up next. Guess we're the ones to watch, eh? Mr. Hunter, Mrs. Hunter. It's been a while. Can't remember the last time you called me Mrs. Hunter. Yeah, well, only seems right. Things have changed a bit, haven't they? They certainly have. We'll be outside, Alex. Top class, Alex, as expected. Gareth, didn't know they had you for this. Why would you? Won't be my agent since that mess of a transfer, have you? Yeah, well, it's, business is unpredictable, you know it is. Yeah, well, I got a run. Good work today, yeah? See you later. Mate, you're not still with that guy, are you? Of course, man, why not? Always done right by me. Well, you're one of the few. What's that supposed to mean? Listen, mate, on the level, just ask around. Taylor, he's a bit of a joke. He was a big part of my transfer blowing up the way it did. Oi, Gaz, you ready to go, mate? Guess that's me. It's good to see you, bruv. All right. Good to see you, man. You too. Great job last season. Thanks very much. Hello, everyone. You all right?
do you reckon, boss? Might be nice to pick up some silverware on this tour. Get out of here! You have to earn it first, Hunter. All we have to do is beat Real Madrid in the semis, then either LA Galaxy or Bayern Munich in the final. What could be easier? C'est quoi ça? Something you wish to tell us, mon ami? Seems Lily here believes everything he reads. He still thinks the moon landings were filmed in a movie studio. Wake up, Shipper. If the day comes when I decide to leave, you will all know about it first, not the press. When will that be? Alexander, right? You look good last season, kid. Cheers. Have a good match. Yeah, you too. Swap shirts after the game? I will see what I can do. Это полуфинал Международного клубного кубка, и победитель сегодняшнего матча в финале встретится с победителем другого полуфинала, в котором сыграют Бавария и Лос-Анджелес Гэлакси. У нас принято относиться к предсезонным турнирам скорее как тренировки, но, тем не менее, это важный для команд смотр. Сам турнир проходит в Лос-Анджелесе, и лучшего места для такого турнира вряд ли можно было придумать. Так что сегодняшнюю игру ждем с нетерпением. Лука Модрич. И смотрим на состав мадридского Реала. Старая добрая 4-3-3 схема. Ничего принципиально нового. Тренер решил положиться на проверенный вариант. Смотрим состав Арсенала. На поле сразу три форварда. Вопрос в том, смогут ли полузащитники активно и регулярно помогать им в атаке. Роналду ведет за собой команду в атаку. Гранит Джака. Великолепный пас. Какой шанс у Алекса Хантера. Счет открыт. Быстрый гол смогли забить. О лучшем начале, наверное, и мечтать не могли. А вот сопернику теперь действительно будет очень тяжело вернуться в игру. Алекс Хантер забивает гол. К этому парню надо присмотреться. Очень талантливый молодой игрок. И сегодня он проводит отличный матч. Арсенал вышел вперед. Игра возобновляется. Тони Кросс. Модрич. Реал идет к воротам соперника. Марсело. Передача на Роналду. Душ Санту Шавейру. Мимо. Оборона тут сыграла просто здорово. Не дала время прицелиться и нанести точный удар. Attention, Joe.
Филипп Бернар. Кантер в атакующем рывке. Вот так и нужно играть в обороне. Джака. Бернард. На чем он реально? Штрафной подачи, и есть там кому сыграть. Хороший удар какой получился рядом со штангой. Прицельно бил в угол и уже видел мяч в воротах, но чуть-чуть не хватило везения. Варан. Еще год назад никто не знал такого игрока, как Алекс Хантер, но в современном футболе все происходит стремительно. Здесь в один миг можно все обрести. Филипп Бернар сыграл не очень чисто, штрафной удар. Казимир. Бернар. Может получиться интересная атака. Лука Модрич. И Модрич вырезает великолепную передачу на партнера. Роналду бьет. Потащил один удар, но может быть и второй. Есть возможность быстро доставить мяч игрокам атаки. Хорошая игра в отборе, но мяч пока ничей. Лука Модрич. Бензема с мячом. Модрич. Хорошая игра на перехвате. И вот мяч уже в распоряжении другой команды. Арсенал в атаке. Санчес. Вратарь забирает мяч. В последние 5-10 лет предсезонные турниры стали нормой. И Модрич вырезает великолепную передачу на партнера. Месут Озил. Кантер. Это может быть опасно. Какой шанс у Алекса Кантера? Угловой в пользу Арсенала. Озил подает с углового. Кантер. Мимо ворот мяч проходит, хотя казалось, что промахнуться тут просто невозможно. Да, конечно, не рассчитал силу удара. Модрич. Бензема. Стоит отметить четкие действия игрока, вернувшего мяч своей команде. Санчес. На чем он реально? Надо забивать! И простреливает. Отскок в поле от перекладины. Гранит Джака. От стойки в ворота. Судья фиксирует взятие ворот. Матч продолжится из центрального круга. Знаешь, показалось, что там был рикошет, по крайней мере, на первый взгляд. Показалось, что мяч после удара все-таки изменил направление. Счет 2-0 укрепила команда свое преимущество. Рамос. Да, после такого тайма главное не думать, кому... Второй тайм полуфинального матча Кубка начался. На кону выход в финал, и нужно рисковать обеим командам. Второго шанса уже не будет. Модрич. Казимир. Арсенал с мячом. Это может быть опасно. Продолжает идти вперед. Какой шанс у Алекса Хантера? Надо забивать, и гол! Хорошо пробил низом, четко, точно вратарь с ударом не справился. Дубль записывает он на свой счет этим голом. Молодец! Впечатление такое, что просто над соперником издеваются. Тони Кросс. Тони Кросс футболист амбидекстер, то есть двуногий. Он может плотно и прицельно пробить поворотом, что слева, что справа. Вратарю... Бензема! Опасно! Какое шикарное спасение! Великолепную реакцию демонстрирует голкипер. С ближней дистанции бил игрок, и взять такой мяч, конечно, было чрезвычайно трудно.
Ну что, вместо подачи тут пошел короткий пас. Атака остановлена, но кто получит мяч? Марсело. Роналду. Арбитр назначает штрафной недалеко от ворот. Ну что, прямой удар? Бейл. Навешивать пора. В этой атаке оборону пройти не удалось. Озил. Здесь он попадает под прессинг. На Хантера навешивает партнер. Посмотрим за этой атакой. Начо Монреаль. Есть тут возможность. И как опасно пробил. Ох, какой гол! Какой гол! Вот это да! Хет-трик Алекса Хантера. Да, он сегодня вдоволь поиздевался над обороной соперника и проводит отличный матч. Так бывает. И не обязательно, чтобы одна команда была на порядок лучше другой. Просто у одной все получается, а у другой ничего. Снова точный пас в его исполнении. Отлично сыграно. Надо решать. Алексис Санчес. Рэмзи. Грамотный пас, все по делу. Мячом Алекс Хантер. Сиад Калашинец. Алексис Санчес караулит этот навес. Арсенал атакует. Душ Сантуш Авейру. Мы привыкли, что лишь редкий матч обходится без гола Роналду. Сколько он забьет сегодня? 2-3? В большей степени это зависит от самого Роналду. В противостоянии с ним защитники уже давно ничего не решают. Антер. Это может быть опасная атака. Озил. Месут Озил иногда упрекают в том, что он не слишком охотно перемещается по полю. Санчес на убойной позиции. Удар в штангу. Защитник выносит мяч. Бейл. До конца игры 7 минут. Начо Монреаль. Лили. И мяч забирает Озил. Хантер. Начо Монреаль. Подача в штрафную. Там есть кому сыграть. Угловой подаст Арсенал. Тренер решил сделать двойную замену, выпуская двух свежих футболистов. Мяч в штрафной еще. Может быть опасно. Заряжает Хантер с дальней дистанции. Судья назначил угловую. Навешивает Озил. Голкипер выходит и нейтрализует угрозу. Передача головой. Мяч по-прежнему у них. Он бьет. Матч окончен, и Арсенал в финале международного кубка. Действительно, причем прошли они не кого-нибудь, а сам мадридский Реал. Да, турнир предсезонный, и, наверное, им это было нужнее, чем мадридцам. Но все равно это достижение, на которое другим командам английской премьер-лиги стоит обратить внимание. Второй полуфинал с участием Баварии и Galaxy будет сыгран завтра, и мы сможем посмотреть его на телеканале Electronic Arts. Вообще тут фаворитом должна быть Бавария, но Лос-Анджелес играет дома и вполне может выйти в финал. Как бы то ни было, Well played. Hey, you're really starting to make a name for yourself. Maybe you should come play for Real.
That means a lot coming from you, man. Ronaldo knows a good player when he sees one. Practice makes perfect, lads, and perfection is what we're... Okay, shooting from outside the box. That was some hard work today, gentlemen. Lovely stuff. But one of you really stood out. Alex Hunter. That's how you do it, lad. Some of you may not know much about this lot, but the Galaxy, one of the top teams in MLS. They work hard,
They're organized, and they'll punish any mistakes. You lads showed your quality in seeing off Real. That's called a good start in my book. Today, I want to see even more commitment. More intensity. Because I don't know about you lads, but I don't have much use for a runners-up medal. Come on! Let's go, lads! Ready to learn about MLS, big shot? Sure. What you got in mind? You'll find out. Ooh. В солнечном Лос-Анджелесе начинается финал Международного клубного кубка. Турнир получился очень интересным, и очень хочется, чтобы таким же был и финал. Интерес к этому матчу здесь огромный, не только потому, что это финал, но и потому, что местный клуб «Galaxy» прошел в полуфинале великую и ужасную Баварию и примет участие в сегодняшнем матче. Теперь им будет противостоять «Арсенал». Посмотрим, сможет ли «Galaxy» справиться. Это штрафной, а карточку судья, видимо, забыл. Лоран Кусини. Торо. Тут может что-то получиться. Есть шанс выйти вперед. Угловой для Арсенала. Озил подает с угла. Голкипер отбивает мяч куда подальше. Букмекеры в прогнозах ошибаются редко. Сегодня они в своих котировках отдают предпочтение Арсеналу. Алексис Санчес. Гранит Джака. Лоран Кусильни. Это может быть опасно. Не только принял хорошо. Гранит Джака. Сейф, но атака продолжается. И почти сразу мяч потерян. Не смогли из-под прессинга выйти они. Неплохо действует игрок. Мяч отобран. И что дальше? Какой шанс у Алекса Хантера? И есть возможность тут. Есть первый гол в Международном клубном кубке. И забивает его никто иной, как Алекс Хантер. Хантер вообще великолепный молодой футболист. И мы видим, что он в форме. И ждем от него серьезной, хорошей, качественной игры во втором сезоне в АПЛ. Мячу уже просто некуда было деваться. Чтобы не попасть с такого расстояния, надо было очень сильно постараться. Нет, не дошел этот пас до адреса. Отличный рывок Алекса Хантера. Отличный отбор, но кому достанется мяч? Не получается с первого раза у защиты выбить мяч. Там Алексис Санчес может сыграть. Арбитр назначает угловой. Навешивает Озил. Выбит мяч из штрафной. Озил. У этого игрока совершенно особенный взгляд на футбол. На поле он видит такие ходы, которые для большинства тайны. Месут Озил не боится выбирать сложные варианты развития атак и умеет выполнять даже самые замысловатые передачи. Ушел мяч за боковую, Арсенал сбрасывает. Лили. Кантер. Месут Озил. Получает он момент для удара. Оставляет мяч. И еще один гол они забивают. Вот теперь крайне сложно будет сопернику отыграться. Все-таки надо будет забивать уже два мяча. И вот оно исполнение. Причем исполнение, которое завершается голом. Пробил внутренней стороной стопы. Очень технично и качественно футболист. И голкипер просто уже не мог помочь своей команде. Мяч отобран чисто. Ну как, кто к нему успеет первым?
И с мячом он идет вперед. Санчес. Пас на ход партнеру. Прошел пас, можно обострять. Ушел мяч, удар от ворот. Эктор Бельерин. Месут Озил. Лили. Арсенал идет в атаку. Какой шанс у Алекса Хантера? Надо забивать и гол! Есть хет-трик. Алекс Хантер забивает третий мяч. Сегодня он просто неудержим. По крайней мере, защитники так и не поняли, как его остановить. Великолепный гол и к тому же третий. Да, и это уже хет-трик. Стадион просто с ума сходит. Может получиться интересная атака. Алекс Хантер. Дос Сантос. Буатен. Бернард. Он накручивает соперников одного за другим. И прекрасная передача Алексиса Санчеса. Посмотрим, что получится у команды после розыгрыша стандарта. Самое скопление игроков в угловой подан. Защита первая на мяче. Вынос. Смотрим начало атаки. Какой шанс у Алекса Хантера? Гол! И это уже парад голов какой-то. Да, не думаю, что такое отыгрывается. А пропустить, наверное, еще команда вполне в состоянии. Очередной гол Арсенала. В этом матче все понятно. Да. Перерыв у нас в финальном матче. И Арсенал выигрывает после первого тайма. Начинается второй тайм финального матча. Совсем скоро мы узнаем, кто станет победителем этого турнира. Джонатан Дос Санто. Санчес. Посмотрим за этой атакой. Двигается с мячом вперед. Удар поворотом. И еще один в сетку они отправляют. Ого-го, это уже разгром. Разница теперь уже в три мяча. Это много. Ну что же, разрыв растет, и это уже похоже на разгром. Да, и соперникам явно нужно как-то менять тактику. Джонатан Дос Сантос. Дос Сантос. Ромен Алессандрини. Хантер. Арсенал в атаке. Гранит Джака великолепным пасом продолжает атаку. Арсенал отправляет мяч в сетку. И совершенно не обязательно, как мы видим, бить изо всей силы. Действительно, главное сохранять хладнокровие и рассудительность. В итоге мы это и увидели в этом моменте. Да, вряд ли ошибусь, если скажу, что судьба матча решена. Ромен Алессандрини. Джованни Дос Сантос. Тут все очевидно, будет штрафной. Тренер решил сделать замену. По реакции трибун понятно, что футболист, который покидает поле, им очень пришелся по душе сегодня. Сыграл он правда здорово, и его вклад в игру был действительно велик. На мой взгляд, это лучший игрок встречи. Защита справляется. А вот это может быть опасно. Две трети матча сыграно. Последние полчаса игры. Гранит Джака. Яси Зардес. Это может быть опасно. Ромен Алессандрини. Арбитр назначает штрафную. Замена. Поле покидает один из лучших игроков матча. Только послушайте, как благодарят его болельщики. И действительно есть за что, ведь на нем сегодня держалась вся команда. Титул лучшего игрока матча у него в кармане. Алекс Хантер устремляется в атаку. И как пробил. Спасает вратарь. Яси Зардес.
Себастьян Леджет. Удалось нейтрализовать атакующего игрока. Кто будет первым на мяче? Американцы будут бросать аут. Бурное негодование трибун говорит нам о том, что матч этому игроку сегодня не удался. Его меняют. Да, теперь у него будет побольше времени подготовиться к следующей игре и проанализировать ситуацию. Какая техника, как он обращается. Был фол, а вот будет ли предупреждение, сейчас увидим. Ну что, ему ничего не оставалось делать, он хотел как лучше. Да, он спасал свою команду в безнадежной, казалось бы, ситуации, если, конечно, это можно назвать спасением. Арсен Венгер возмущен. Фол был действительно грубым. Лоран Кусильни. Мяч летит в сторону ворот. Отражает эту атаку, но мяч еще в игре. Мяч вышел за пределы поля, и Арсенал будет вбрасывать. Месут Озил. Рэмзи. Санчес. Неплохой был пас, но соперник эту передачу прочитал. Защитник выносит мяч. Аарон Рэмзи. Санчес. Арсенал идет в атаку. Прекрасная игра защитников в штрафной. 9 минут играть в основном времени этого матча. Ну что, это штрафной. Ну, смотрите сами, это штрафной, железный штрафной. Ну, здесь у арбитра не было никакого выбора. Никто бы не понял, если бы он сейчас не свистнул. Вынос, мяч не задержался в штрафной. Кажется, появляется возможность для потенциально очень опасной контратаки. Аарон Рэмзи. Арсенал атакует. Защитник остался. Какой шанс у Алекса Хантера? Великолепный гол! Что и следовало ожидать. Я бы это назвал грамотный розыгрыш лишнего. Да, после удаления команда, конечно, перестроилась, но устоять под напором превосходящих сил соперника все-таки не смогла. В великолепном стиле они берут вверх сегодня. Если не согласны, посмотрите еще раз на табло. Счет говорит сам за себя. Ну что ж, болельщики хозяев сегодня получили ровно то, зачем они пришли на стадион. Да, преимущество хозяев, по-моему, никаких вопросов. Санчес на убойной позиции. Ну и делать тут что-то надо. Гол! Мяч в сетке! В неравных составах можно было не рассчитывать на равную игру. Да, предсказуемо, как раз не хватило игрока, чтобы закрыть зону и подстраховать. Вот молодцы, этот гол никак. Ну что же, сегодняшний день войдет в историю этой команды и этого клуба. Чемпионы. Они теперь чемпионы одной из ведущих лиг мира. Мы с удовольствием поздравляем команду и ее болельщиков. Это незабываемый момент для них. И сейчас на стадионе настоящее единение футболистов и их поклонников. Награждение начинается, игроки готовы получить трофей. Да, сейчас официальные лица будут вручать кубок. Never did get a call from you, son.
Dad. What, you like my biggest fan now? More like your other man than you think, son. Maybe. Kind of hard to tell, really. Yeah. Fair point. We look good out there, like you belonged. Yeah, preseason tournament. You're developing into a decent player, Alex. Listen. Look, I need to head off. Squad's flying out to Chicago tonight, and I want to catch some sights first. What, in a cab? Don't be daft. Come on. Come on. Well, look at this one. Some view, eh? So, MLS All-Stars in Chicago. Tough game. Not good players in this league now. Yeah? What would you know about it? Well, you know, you pick up a thing or two as a scout. Yeah, work for the Galaxy. Had to earn a living out of you, didn't I? Football's all I know. I thought you were staying in England for a bit after the FA Cup final. I did. Was in England looking for new players. Couldn't hang out forever, though, could I? What is that? Well, it's just a goat. Look, it's not important. Yeah, I bet. Not everything's always as it seems, Alex. You'd do well to learn that. She the one you left us for? Everything all right, love? Right. Yeah. Can I call you back in a minute? I'm just at the diner. Need to pay. Here we go, lads. Back at the grindstone. Let's show the gaffer why he pays you. Today we'll be looking to sharpen up our distribution as a... All right, good session today. Hunter, you in particular, lad.
Приветствуем вас из Соединенных Штатов Америки. Мы на матче, в котором Арсенал проверит на прочность звезд из МЛС. Всем привет! Матч всех звезд – это вообще американская история. Здесь любят и умеют устроить шоу, взять лучших игроков лиги и выставить их против одной из лучших команд английской премьер-лиги, которой является сегодня Арсенал. Да, это товарищеский матч, но все равно игроки будут стараться представить свою лигу в выгодном свете и не будут просто так отбывать номер. Алексис Санчес, представитель очень интересного поколения чилийских игроков, один из тех, кто стал настоящей звездой в Европе. Да, забивать он умеет и любит это дело, и думаю, сегодня мы в этом еще раз убедимся. В таком составе сегодня выйдут на матч хозяев. Очень вариативное тактическое построение. У игроков большая степень свободы, и игру, конечно, по ходу встречи можно варьировать. Смотрим состав Арсенала. Ну что, оправдывает себя такой выбор тактики? Самый главный вопрос, как команда будет переходить из обороны в атаку? Это любопытно. Итак, игроки Арсенала разыграли мяч, игра началась. Смотрим классный футбол в исполнении двух классных команд. Гранит Джак. Арсенал в атаке. Антер. Себастьян Джовинко. Какой-то, знаете, между собойчик. Вряд ли можно в данной ситуации винить игрока, отдавшего передачу. Перехват был хорош. Хантер. Давид Вилли. Посмотрим за этой атакой. Судья позволяет продолжить атаку. Он бьет. Подарил мяч кому-то из болельщиков на трибуне. Спасибо, скажи ему. Мустафи. Алекс Хантер. Касорла Гонсалес. Ювелирных передач и неординарных ходов сегодня будет в достатке. За них в команде отвечает Санти Касорла, а он очень изобретателен и непредсказуем. Джак. Отлично сыграно, надо решать. Гранит Джак. Джак. Пас на ход партнеру. Спасает вратарь, но мяч у атакующей стороны. На пару решили разыграть эту комбинацию. Джака. Мячом Алекс Хантер. На чем он реально? Тащит мяч, вперед он. Сбрасывает мяч. Вот это спасение! Бастиан Швайнштайгер. Может получиться интересная атака. И подает штрафную. Алексис Санчес. Алексис Санчес. Санчес тащит мяч вперед. Санти Касорла. Арсенал в этой игре пока не забил. Себастьян Джовинко. Мэтт Хеджес. Начо Монреаль. Успешно навязал борьбу. Теперь придется побороться еще раз. Давид Вилли.
Дамаркус Бисли. Стоит отметить четкие действия игрока, вернувшего мяч своей команде. Неплохо действует игрок, мяч отобран, и что дальше? Надежно играет защитник, атака прервана. Надежно за боковую. Гранит Джака. Алекс Хантер. Надежно сыграно, жаль, мяч не у него остался. Есть шанс развернуть контратаку. Мустафи. Алекс Хантер. Арсенал атакует. Гранит Джак. Какой шанс у Алекса Хантера? И гол он забивает. Выводит команду вперед. Наконец-то они все-таки смогли забить мяч и воплотить свое преимущество в гол. Арсенал забивает в самой концовке первого тайма. Да, они хорошо разыгрались ближе к перерыву. И, наверное, даже жаль уходить сейчас на эту паузу. Пока игра складывается, может... Перерыв в матче команд из Англии против всех звезд МЛС. Американские игроки пока проигрывают. Команда готова, тренерские установки получены, можно начинать. Себастьян Джовинко. Отличный отбор, но мяч-то кому достанется? Хантер. Озил. Эктор Бельерин. Следует прострел, и мяч в руках у голкипера. Жака. Арсенал идет в атаку. Эктор Бельерин. Передача. Где-то там есть Санчес. Пытается защита выбить мяч. Касорла. Алексис Санчес. Бастиан Швайнштайгер. За боковую выбивает мяч защитник. Ревут трибуны, покидают поле. Наверное, самый ценный игрок сегодняшнего матча. Да, я, кстати, с оценкой болельщиков полностью согласен. Ну и, разумеется, с твоей тоже. Смотрим начало атаки. Касурла Гонсалес. Какой шанс у Алекса Хантера? И еще один гол они забивают. Вот теперь крайне сложно будет сопернику отыграться. Все-таки надо будет забивать уже два мяча. Первый гол добавил ему уверенности, и он забивает второй, оформляя таким образом дубль. 2-0 – самый нелюбимый счет Фабио Капелло. Посмотрим за этой атакой. Это шанс! Забивай! От стойки в ворота! Ну что, диктору по стадиону можно объявлять: гол забила штанга. Или гол забил штанга. Вау! Вечерний Черданцев просто в великолепной форме, Георгий. Твой искрометный юмор меня когда-нибудь убьет. После этого гола счет у нас стал 2-1. Тем интереснее смотреть. Санти Касор. Озил. Наличие в составе команды Месута Озила – гигантский плюс. Даже когда немец вальяжно контролирует мяч, соперник не может чувствовать себя спокойно. Одной передачей Озил способен завести заглохшую атаку. Сделать так, что она станет голевой. Алекс Хантер устремляется в атаку. Партнеры поддерживают эту атаку. Шанс для Арсенала. Удар! И это просто шедевр! Вот это да! Хет-трик Алекса Хантера. Да, он сегодня вдоволь поиздевался над обороной соперника и проводит отличный матч. Если чудо не произойдет и кто-нибудь его сегодня не переплюнет, то перед нами, безусловно, герой встречи. Но чтобы его переплюнуть, надо забивать как минимум 4. Но вряд ли мы такое сегодня еще с вами увидим. Соперник среагировал раньше, чем мяч добрался до своего адреса.
Прекрасная игра защитников штрафной. Отлично сыграно, может быть опасно. Атака прервана, мяч улетел куда-то в сторону. Рэмзи. Есть пространство, есть варианты для развития контратаки. И ближе к воротам игра переходит. Какой шанс у Алекса Хантера? Штангу мяч угодил, играй! Бастиан Швайнштайгер. Давид Вилли. Мяч отобран чисто. Ну-ка, кто к нему успеет первым? Хантер. И с мячом он идет вперед. И как опасно пробил. Пас на ход, может быть интересно. Азил, гол должен быть. И это гол! После розыгрыша последовал великолепный пас и, как следствие, конечно, гол. Откровенно развалилась команда, и на счет им уже, мне кажется, вообще наплевать. Простите за это, может быть, не совсем эфирное выражение. Да, тут уже всем все равно. Голом больше, голом меньше, и итог-то есть. Блестяще он сыграл. Теперь надо грамотно распорядиться мячом. В этой атаке оборону пройти не удалось. Последняя минута второго тайма. Две минуты добавлено к основному времени тайма. Хороший пас верхом в атаку со своей половины поля. Разгадали замысел соперника, они и завладели мячом. Ударище просто! Ох, какой гол! Какой гол! Точный получился удар, бил на исполнение низом, без шансов для вратаря. Ну что ж, еще один гол. Команда не останавливается и продолжает играть для зрителей. Да, матч закончен. Команда Алекса Хантера побеждает в этом последнем предсезонном матче. Да, сегодня они действительно сыграли здорово и заслужили победу. Сейчас все их мысли посвящены предстоящему сезону АПЛ, в котором таким игрокам, как Алекс Хантер или Гаррет Уокер, представится возможность снова проявить себя. Да, сезон обещает быть крутым. Here, let me get that for you. Season's off to a good start already, eh, Hunter? Felt good to pick up a trophy, boss. But it will feel even better pick up a real one at the end of the season. Well, if you play in the Premier League the way you did on this tour, I'll have a great chance, lad. Glad to have your faith, boss.
So, new season. Some new faces. Back to work. This season, we need to push ourselves more. Work harder. Every point is crucial in this league. So get out there and show me in the gaffer how much you want it. Let's do this! Come on, boys. Get out of here. Этот матч открывает сезон в английской премьер-лиге, друзья. За лето все соскучились по настоящему английскому футболу и классным английским игрокам. Да, и уже не терпится посмотреть на Алекса Хантера. Этот парень стал настоящей звездой прошлого сезона. Очень полюбился болельщикам, и будет интересно посмотреть, сможет ли он так же ярко выступить во втором сезоне, потому что совсем недавно у Антони Марсиали, например, этого не получилось. Смотрим состав Арсенала. Итак, тренер сегодня выбрал схему 5. Месут Озил. Это угловой удар. И прямо в центр штрафной полетел мяч. Ну и выносить мяч надо. Хорошее оборонительное действие. И кто первым успеет к этому мячу? Шкодран Мустафи. Джака. Эктор Бельерин. Можно продолжать игру, чисто сыграно. Я думаю, этот игрок прекрасно бы исполнял в регби штрафные. Перейра. Нет, не дошел этот пас до адреса. Забирает мяч голкипер. Сохраняет игрок мяч в непростой ситуации. Алекс Хантер устремляется в атаку. Алекс Хантер забивает. Забить гол в первом матче сезона – это серьезная заявка, я вам скажу. Парень точно будет звездой. Отличный удар в девятку, и у голкипера никаких шансов не было. Да, к нему претензий, ну, почти никаких. Мяч в центре поля. Арсенал только что повел в счете. Тут может что-то получиться. И впереди Санти Касорла. Бить надо. Какой шанс у Алекса Хантера. Гол. И снова Алекс Хантер забивает. Если у кого и были сомнения насчет того, сможет ли Хантер во втором сезоне выступить так же ярко, как в первом, сейчас они точно развеялись. Второй гол для него сегодня. И останавливаться на достигнутом он явно не собирается. Счет 2-0. Укрепила команда свое преимущество. Перейра. Это может быть опасно. Продолжает идти вперед. Жака. Касорла Гонсалес. Эктор Бельерин. Отобрали мяч у соперника. Теперь можно начинать свою атаку. Перейра. Касорла Гонсалес. Арсенал идет в атаку. Выигрывает борьбу Алекс Хантер. Ну вот тебе и раз. Автогол. Да, и такое бывает. Хотел спасти свою команду, и что? Вышло все наоборот. Трибуны свистят. А как еще может быть после автогола? Себастьян Прёдель. Хорошая игра на перехвате. И вот мяч уже в распоряжении другой команды. Выбили у него мяч. Кому он достанется? Интересно, что по правилам УЕФА Emirates Stadium во время матчей Лиги Чемпионов официально называется Ashburton Grove или Arsenal Stadium.
потому что Emirates не является официальным спонсором Лиги Чемпионов. Да, и многие болельщики это решение не поддерживают. Они используют старое название, они по привычке просто называют свою домашнюю арену Арсенал. Хантер. Арсенал в атаке. Какой шанс? Гол и хет-трик Хантера. Этот парень просто неудержим сегодня. В первой же игре сезона этот парень точно звезда. Великолепный гол и к тому же третий. Да, и это уже хет-трик. Стадион просто с ума сходит. Не хочется это признавать, но разница в классе просто колоссальная. Матч, по сути, окончен. Роберто Пире. Отлично сыграно, надо решать. Нурдин Амрабат. Соперник среагировал раньше, чем мяч добрался до своего адресата. Мячом Алекс Хантер. Теперь в атаке соперник. Нурдин Амрабат. Две минуты добавляется. Штрафной ставит судья. Здорово сыграл вратарь. Намертво поймал мяч. Итак, первые 45 минут встречи позади. Начинать второй тайм с таким преимуществом, разумеется, приятно. Однако игра еще не закончилась. Посмотрим, что будет во вторые 45 минут. Нурдин Амрабат. Блестяще он сыграл. Теперь надо грамотно распорядиться мячом. Канте. И с мячом он идет вперед. Ничем интересным не закончилась эта атака. Будет удар от ворот. Атака продолжается. Судья дает играть. Это может быть опасная атака. Санти Касорло. Выбили у него мяч. Кому он достанется? Начо Монреаль. Перехвачен этот пас и довольно своевременно. Шанс убежать в контратаку есть у команды. Роберто Перейра. И вперед он идет. Касорло Гонсалес. Джек Уилшер. Две трети матча сыграно. Последние полчаса игры смотрят. Это может быть опасно. Какой шанс у Алекса Хантера? Хорошо защита играет. Начо Монреаль. Санти Касорло. Пас он, как правило, предпочитает удару. Но если вариантов продолжения не осталось, всегда можно пальнуть издали. Да так, что уже прыжок вратаря будет ни к чему. Перейра. Может получиться интересная атака. И впереди есть адресат. Здорово его заметил Озил. Отличный удар. Без труда спасает вратарь свою команду. Вы посмотрите, сохранил таки мяч под прессингом. Разгадали замысел соперника, они и завладели мячом. Отличный рывок Алекса Хантера. Вот это удар! Мимо! Оборона тут сыграла просто здорово. Не дала время прицелиться и нанести точный удар. И у Арсенала готовится замена. Роберто Перейра. Мауро Сара. Мяч перехвачен. Шанс организовать собственную атаку.
Те, кто ведут, похоже, не хотят, а те, кто отстают, похоже, не могут. Не думаю, что... И прекрасная... Какой шанс у Алекса Хантера! Гол! Гол забивает Арсенал! Не удивлюсь, если некоторые болельщики отправятся сейчас домой. В принципе, тут все ясно. Но настоящий болельщик никогда свою команду не бросает. Ну, теперь матч можно с полным правом назвать по одну калитку. Примерно 8 минут осталось играть во втором тайме. Арсенал в атаке. Отличный отбор, но кому-то останется мяч. Тут может быть опасно. Чуть-чуть бы везение нападающему, хотя шансов там особых не было. Последнее слово за защитниками. Они здорово организовали классический искусственный офсайд. Рэмзи. Хантер. Арсенал атакует. Пол команды обыграл. Ничего себе. И как опасно пробил. Забивает Алекс Хантер. Ну что же, в конце игры команда еще раз напоминает нам, что сегодня она была сильнее по всем статьям. Да, играли прекрасно, создавали моменты и не подвела реализация. И вот такой вот результат. В великолепном стиле они берут вверх сегодня. Если не согласны, посмотрите еще раз на табло. Счет говорит сам за себя. 2 минуты добавляйте. Роберто Пире. Тут может что-то получиться. Стоит отметить четкие действия игрока, вернув все, дает свисток арбитр, завершен этот матч, и довольные игроки Арсенала празднуют открытие сезона 3 очками в командной копилке. Ну что, именно такого старта мы от них ждали. Знаешь, первый матч сезона — это обычно не показатель уровня команды, тем важнее сыграть его просто достойно. Редко кому... Alex, a truly exceptional performance from you today. I think I lost count just how many times you scored. Almost seemed too easy for you out there, like watching someone play a video game on a skill level well below their ability. Running circles around the opposition, that's where the fun's at for me, even if it did feel a bit too easy at times today. Well, it certainly did look as though the defense was taking it easy on you. Alex, thanks for your time. Cheers.
still working on that thing? Big deadline tomorrow. You get some of this done, yeah. You'll have finished in no time. Michael. Have I got news for you, sunshine? Jim, Catherine. Michael, you're just in time for breakfast. Grab yourself a coffee. Oh, don't mind if I do. Well, what's going on? Seems like your performance in the pre-season tour is turning some heads, Alex. Can't say I'm surprised the way you're dominating games. Who? Well, I've been having some very interesting chin wags with reps from some of Europe's top clubs. Bayern, PSG, Atletico. Oh, and I just got off the blow with a gent representing, wait for it, none other than Los Blancos. Shut up. Real Madrid? The very same. Seems like you made quite the impression in the US of A. Well, it's early days, but they'd like to talk about getting you on board before the transfer window shuts. This is as big as it gets, Alex. Bigger stars, bigger games, bigger contracts. You're not having me on. Like, you know, these were my childhood idols growing up. Raul, Roberto Carlos, Zidane, come on. Looks nailed from what the agent was telling me. It's an honor, sure. But you're only 18, Alex. You know, it's a dream move, I understand that. But the pressure, you think about it, you're gonna be down there on your own. And with their squad, you probably won't even be a starter. There's gonna be lots of other chances in your career. Right now, this is a risky move. And your fans, they're not gonna forget. Not for something like this. I know, Granddad. But this could be my one shot. Look what happened to Dad. Oi. Do not think like that. You are not Harold. Look, I know it's a lot to take in. But we got to move fast, otherwise they might consider moving elsewhere. Well, if it's got Michael's approval and it's what you really want, then... What does your heart tell you? It's been my dream since I was a child, Mum. How can I say no? Okay, deal's gonna take a few days to iron out, but in the meantime, I need you to find an extra gear for the first few games of the season, yeah? Could whack a naught on the transfer fee. Real Madrid! The best teams train harder than the rest, and that's a fact. If you can't hang on...
Good session, lads. If that's how we're going to train. Okay, so let's say Real Madrid do come in with a suitable offer before the August 31st transfer deadline. Alex, are you sure this is what you want? If you stay here, we can continue your development, and then in a few years... But he's one of the hottest properties in the Premier League right now. If this is about your current contract, Michael and I have been discussing it. It's not all about the money. I suggest we see how this plays out. But if you're serious about moving on, Alex, you'll need to submit a transfer request. I understand. Another lie, I presume? Well? Nothing's been agreed yet. No? No. But you have already put in a transfer request. All right, starters to the tunnel, subs to the bench. Come on. It's all over the internet. The fans, they'll know. Congratulations, mon ami. Go on, lad. Приветствуем вас на этом матче Премьер-лиги. Игра обещает быть интересной, но давайте сразу о главном. Алекс Хантер, Константин, собрался. Как ты думаешь, куда? В мадридский Реал. Ну, хорошо, что не в Хетафе. Хотя, вообще, это действительно главный слух последних дней. Говорят, что Хантер даже попросил отпустить его в Мадрид. И, конечно, когда к тебе... Он бьет. Всю работу за голкипера сделал. Тот может отдохнуть пока. Неплохой был пас, но соперник эту передачу прочитал. Есть тут вас. А сейчас вперед можно выйти. Гол. И угадайте, кто забил. Конечно, это он, Алекс Хантер. Этот парень снова попадет в газеты. Только в этот раз о нем будут говорить, конечно, более лестные вещи. Игра на опережение и быстрота мышления. Вот так можно было бы это описать. Да, действительно так, и защитники в этой ситуации выглядели просто статистами. Мяч в центре поля, Арсенал только что повел в счете. Мануэль Лансини. Марко Арнаутович. Это может быть опасно. Хорошая игра в отборе, но мяч пока ничей. Гранит Джак. Алексис Санчес. Блестящий он сыграл. Теперь надо грамотно распорядиться мячом. Алекс Хантер. Неточный удар. И все. Надо забыть это побыстрее и играть дальше. Хавьер Эрнандес. Из этой атаки может получиться что-то стоящее. Мяч отобран чисто. Ну-ка, кто к нему успеет первым? Касорла Гонсалес.
Арсенал с мячом на фланге, и есть куда бежать. Алекс Хантер. И прекрасная передача Алексиса Санчеса. Это Хантер. Да, этот парень снова попадает на первые полосы газет. Что тут скажешь? Да уж, лучший способ заставить критиков замолчать – это забивать. Хантер сегодня просто неудержим. Здрасте, пожалуйста. Согласен, форвард сейчас просто взял и съел защитника. Мануэль Лансини. Грубоватый, по-моему, отбор был сейчас, но свисток арбитра молчит. Можно продолжать игру. Могли забить, если бы не защитник. Гранит Джак. Какой-то, знаете, между собой. А если продолжить разговор об Алексе Хантере, как тебе кажется, есть основания для таких слухов об основах? Какой момент? Нужно бить! Санчес. Пас на Санти Касорлу. Мяч летит в сторону ворот. Подача. Чей мяч будет? И вратарь забирает этот мяч. Похоже, они решили поиграть вдвоем. Мяч перешел к другой команде. Прошла передача. Тут может быть опасно. И это удар. Хороший момент, но удар не достиг цели. Эрнандес. Хантер. Как он работает с мячом, всех обыграл. Санчес. И это просто шедевр! Потрясающая атака, великолепный прорыв и роскошный гол. И вот разрыв увеличивается, а оборона соперников даже и не чешет. Ну и какие-то шансы на исправление у них все-таки еще остаются. И, наверное, надо их применять прямо здесь и сейчас. Посмотрим за этой атакой. Марко Арнаутович. Прострел. Хантер. Завершился первый тайм, но... В футболе бывает всякое, но голевой перевес одной из команд слишком велик, чтобы во втором тайме предрекать стопроцентную интригу. Санти Касорлу. Арсенал атакует. Здесь защита справляется, мяч отобран. Стоит отметить четкие действия игрока, вернувшего мяч своей команде. Удар по воротам. Гол! Алекс Хантер делает хет-трик. Еще один нолик трансферной цене себе добавляет этот парень. Сейчас эта история с возможным переходом в Реал может получить новое развитие. Очередной гол, преимущество становится просто неприличным. Мануэль Лансини. Мячом Алекс Хантер. Если вариантов нет, отдай мяч обратно. Хавьер Эрнандес. Отлично сыграно, надо решать. Месут Озил. Андре Айю. Может получиться интересная атака. И мяч будет введен в игру с угла поля. Замена. Поле покидает один из лучших игроков матча. Только послушайте, как благодарят его болельщики. И действительно есть за что, ведь на нем сегодня держалась вся команда. Титул лучшего игрока матча у него в кармане. Эктор Бельерин.
Вестхэм флангом атакует, свободная зона там есть. Перехват мяча, и можно начинать атаку в обратную сторону. Судя по молчанию трибун, болельщики хозяев в победу своей команды уже особенно не верят. Кстати, Георгий, хороший был бы заголовок для одной из газет «Молчание трибун». Молодец, ты здорово подобрал эти слова. Это может быть опасно. Подача в штрафную, там есть кому сыграть. Вратарь спасает, но эпизод еще не окончен. Канте. Эктор Бельерин. Алексис Санчес. Это может быть опасно. Мануэль Лансини. Марко Арнаутович. Следует скидка. Бессилен в этом моменте вратарь. В этом случае два лучше трех. Надо и дальше атаковать, иначе матч не вытянуть. Какой прекрасный гол все-таки, а? Однако ждать его, я думаю, могли не все. Да уж, сегодня этот вратарь играет просто великолепно. Может быть, это какая-то потеря концентрации? Трудно сказать. Надеюсь, этот эпизод его из колеи не выбьет. Хантер в атакующем рывке. Надежно играет защитник, атака прервана. Здесь прессинг. Потерял он мяч, но кому он достанется? Мяч потерян. Видит игрока впереди и отдает пас на ход. В какой момент? Нужно бить! Все здоровы, так что эта замена продиктована исключительно ходом игры. Джек Уилши. Рэмзи. Матьё Дебюши. И ближе к воротам игра переходит. Отличный отбор, но мяч-то кому достанется? 90 минут основного времени истекают через 4 минуты. Мяч летит в сторону ворот. Забивает Алекс Хантер. Называйте это как хотите, а у меня просто нет слов, даже междометий. Это просто человек-гол. 100% реализация моментов, и сегодня у него залетает буквально все. Ну что же, они полностью заслужили сегодняшнюю победу. Посмотрим за этой атакой. Надо забивать! Хорошо защита играет. Тащит вперед мяч. Защита надежно играет, мяч отобран. Вот это ввод мяча из аута. Сразу же соперник. Звучит финальный свисток. Странный день в АПЛ. Все внимание приковано к Алексу Хантеру. Уедет ли он в Испанию? Не исключено, что это его последний матч за команду. И даже если так, провел он его просто здорово. Да, он забил гол и помог команде одержать победу. А по поводу трансфера все станет в ближайшее время ясно. Не секрет, что многим болеть... Morning, love. Sleep much? Thanks. I really appreciate you coming over last night. I really needed the company. Of course. We're always here for you, lad. Aye, aye. Have you seen it yet? Seen what? With images emerging this morning of Hunter wearing a Real Madrid shirt. This adds fuel to the fire. That is not what happened. Oh, don't worry, this kind of stuff's normal. It's all part of the transfer merry-go-round. Normal? Seems to me like things are getting out of control here. Still no official offer. All the big clubs take the transfers down to the wire. I'm meeting the guy tonight. Should be done and dusted by the AM. Just keep the faith, yeah? Yeah, well, I hope you've got Alex's best interests at heart. Come on, Grandad. We're not here again, are we? Yeah. When has Michael ever let us down?